В детстве день, как неделя, в детстве месяц, как год. Но покинешь ты берег, жизнь иначе пойдет. И неделя, что станет, смотришь и год, целый год вдруг растает, пролетит, промелькнет. Заботы, вечные заботы, дневные хлопоты, дела. Едва дотянешь до субботы, глядишь, и суббота и прошла. Пройдет зима, весна промчится, и лето следом промелькнет. И уж совсем не волочится, за ними осень, год не ждет. Случайности на свете не бывает, и тот, кто испытания посылает, лишь хочет, чтоб мы мудрее стали, чтоб человечность в сердце воспитали. И нужно на бегу остановиться, заметить рядом искренние лица, проходит все, пусть солнце светит грея, но главное, чтоб стали мы мудрее. Мудро жизнь прожить знать надобно немало. Два важных правила запомнить для начала. Ты лучше голодай, чем что попало есть. И лучше будь один, чем вместе с кем попало. Я знаю, жизнь нельзя перемотать обратно. Вчера была полынь, сегодня майский мед. А что осталось нам? Дожить и расцветать. И не судите, люди, вы не боги, и не завидуйте, ведь зависть так черна. У каждого своя дорога, а жизнь у каждого одна.